Подключил флошку, дельта про 3, вот, вот такую штуку. Кстати, была проблема Не работал в экране, все работает. Подключили вот такой трифазный щиток, Поставил вот такие переключатель с сервоприводом, с двигателем. То есть, если что-то будет не так, то встречки не будет. Короче, оно будет все нормально, будет четко работать. Это не контакторы, это не АВР китайский. Это китайский АВР, но трохи другий. Суть в том, что мы подключили часть потребителей там свет, холодильник, розетки, отключили все мощные потребители, типа духовки, насосы и так далее. Поставил автомат защиты на 10 ампер, 2,3-2,5 кВт, а дальше они будут выключаться. И реле на включение зарядки. В принципе, все. Вот так оно аккуратно, красиво закрывается. Если надо, дверка сюда тоже еще поставить. А мы все поставить, оно все и все поставили в щиток. И вот тут вот стоит эко -флошка. Если надо, можно поставить вот сюда на туда. В принципе, все. Кому надо, обращайтесь.